честь. Друзья, действительно очень приятно быть у вас в гостях. Ну, не чувствуется, что мы в гостях, чувствуется, что мы у друзей. Przyjaciele, bardzo nam jesteśmy szczęśliwi, że możemy być między wami. Jest to bardzo przyjemnie, ale nie czujemy tego, że jesteśmy w gościnie. Czujemy się, że jesteśmy u przyjaciół. Конечно, в первую очередь хочется сказать огромное спасибо всей нашей команде, тому гостеприимству, тому радушию принятия нас в ваши семьи, где мы пребываем и эту ночь еще будем ночевать. И каждый мы с каждым разговариваем, и все мы говорим о том, что нам действительно приятно быть вот так в вашем быту, в ваших семьях. Oczywiście, в первой kolejności chcielibyśmy podziękować naszemu zespołowi, który się z organizacji, która się nami zajmuje i wszystkim tym, którzy nas przyjmują w swoich rodzinach, z którymi możemy co wieczora rozmawiać i każdego ranka i mieszkać i też będziemy jeszcze tej nocy. Хочется заметить, что, допустим, для меня это второй приезд в Польшу, но первый раз мы были в столице вашей, в Варшаве. И я хотел бы сказать, что города не такие большие, как Алава и предместья, очень сильно отличаются от города, от столицы. Даже, ну, я имею в виду, даже в людях. Давайте я скажу тогда, как отличается. Отличается в большей степени простотой, радушием, и вот этим, ну, они открыты и приятны. Chciałoby się powiedzieć, że chociaż jesteśmy już, chociaż ja sam jestem już po raz drugi w Polsce, pierwszy raz byłem w Warszawie, to wasze mniejsze miasta, takie jak Oława czy przedmieścia, wsie, są bardzo zróżnicowane, jeżeli mamy je przyrównać do stolicy, ponieważ ludzie są tutaj szczególnie dobroduszni, serdeczni i otwarci. Нас восхищает также то, что вы сумели удержать эту традицию настоящего того христианства, католицизма, который мы здесь видим постоянно. Нас захвачивает то, что вы потрафили заховать ту традицию христианства, католицизма, которую зауважаем тут на каждом кроку всюду. Поэтому, когда у нас говорят, что мы хотим в Европу, то в Европу наподобие современных городов мы не хотим. Но в Европу, такую, как здесь мы увидели, с этой добротой, с этой любовью, с Богом в сердце, в такую Европу мы хотим. Mówią nam teraz, chodźcie do Europy, ale widząc Europę dużych miast, nowoczesnych miast, my nie chcemy do takiej Europy. Chcemy do takiej Europy, jaką widzimy tutaj, w tych małych miasteczkach, w tych wioskach, gdzie jest tyle dobroci, tyle... Lubo. Tyle miłości i Boga w sercu.